Меня Петр Трохименко зовут. Меня Надежда, тоже Трохименко. Да, и мы вам расскажем наш опыт небольшой совместной деятельности под названием «Любящий сад». Тема называется «Как создать природный сад для себя и своей семьи с нуля». Если вообще ничего нет, участка даже нет. А можете для начала вот, так, поднять руки? У кого же есть свой участок, кто хочет создать сад? Потому что тема конференции все-таки в городе, а мы очень много. А кто уже живет на земле на своей участке? Ну, летом. Хорошо, да. А у кого вообще нет земли здесь? Все есть. Заинтересованные все. Ага. Да. А кто же начинал сад свой делать? Кто уже делал? А участок какого размера? 15 соток. 30 соток. Хорошо, понятно. В общем, у нас тут собрали вебинара. У нас был вчера вебинар на эту тему. Потому у нас семинары, и в принципе, как правило, простые вопросы будем в конце откладывать их на... Можете записывать сегодня, запоминать. Да. И в принципе, сюрприз, ну, не можем мы для вас тоже дать сюрприз. Потом в конце. Да, кто-то сидит. Да, так, хорошо, поехали. Значит, начнем мы с первого вопроса. Да, что... Нет, первый вопрос у нас... Первый вопрос, кто мы? Да, точно. Кто мы? Любящий сад. Как все начиналось? Начиналось вообще, ну, лично для меня, с мечты о прекрасном будущем, где люди живут на своей земле, в саду, свой дом, и, в общем, у них там, ну, можно сказать, жизнь, ну, в общем, радостная и прекрасная, скажем так, воспитывать детей там. И вот я все время об этом думал, почему вот люди так не живут, и что делать, чтобы они жили. И 15 лет модернистского занятия я занимался. Идея была в том, чтобы поменять мировоззрение. То есть, чтобы человек захотел на землю, идея какая. Вот он не хотел, потом захотел. Дальше он, наверное, найдет все способы, как это все организовать. Вот. Поэтому, в общем, с этого и началось. И идея, чтобы заниматься вот садом более плотно, это как бы такой прямой путь к достижению этой мечты. Потому что если человек хочет, ну, любой хочет жить в райском саду, условно говоря, который обеспечивает всем необходимым. Но вот как его сделать, и вот, непонятно. А такой сад, в принципе, не просто сделать. Ну, мы сейчас расскажем свои шаги, как мы это делаем. Но, в принципе, это так как бы идея о том, чтобы это будущее наступило и как-то его приближать. Да, теперь о том, что сейчас у нас есть, да, какие направления, как мы этим занимаемся. Мы, скажем так, разделили нашу деятельность на несколько направлений. Первое, это для нас самое важное и интересное, это наше собственное пространство, наш участок. Вот в мае у нас была свадьба, это были наши друзья, которые совместно с нами садили деревья. Вот, мы заранее подготовили ямы, подготовили деревья, кто-то привозил свои деревья, и вот таким образом совместно мы заложили наш сад, в котором мы экспериментируем, мы применяем все эти, внедряем все принципы, которыми мы руководствуемся, какие-то новинки, узнаем что-то новое, и вот все пробуем там. И в скором времени, я думаю, что будем приглашать туда наших друзей, людей на экскурсии, и в дальнейшем будем создавать такое пространство образовательное не только онлайн, но и живое. Второе направление — это, собственно, онлайн-курсы. Вот, с Марией Газнюк, в том числе, я думаю, что тут многие знают. И с другими интересными экспертами, многие из них тут тоже были, которые каким-то образом связаны с природным садом, с темой пермакультуры в том числе, и которые могут своим примером вдохновить и приблизить ближе к созданию этой идеи. И последнее направление — это такое недавнее наше направление. Мы занялись питомником. Потому что параллельно мы проектируем природные сады. То есть мы занимаемся не только образовательной частью, но и практической. Создаем пространство для себя и проектируем для тех, кому очень-очень надо. Это не основное наше, скажем, дело, что нас забирает очень много времени, и хочется, чтобы все-таки люди проектировали это сами, да? Потому что то, что мы создаем сами, это намного более живо и
сдавать в лесосады, сделали такое направление питомника редких растений. И вот уже запустили этот проект. Сейчас запускаем свой собственный питомник. В следующем году уже можно продолжить. Вот это наш участок. Да, вот можно посмотреть. Такой большой обрыв. Это один из краев нашего участка. Наш участок очень такой обрывистый, разномерный такой, многоплановый. И поэтому, когда к нам обращаются с проектированием, говорят, там, у меня сложный участок, холмистый рельеф, то я всегда вспоминаю наш участок, да, насколько там все очень разноплановое. И этот участок приезжал к Петру Кольцер. Расскажите, пожалуйста. Да, в 2008 году мы поехали в Польшу туда. Делегация была у нас первая русскоговорящая группа. В 2010 мы пригласили его уже в Украину. Вот, и он впервые приехал тогда. У него было 5 проектов, один из них был у меня на участке, был некий гектар. Я хотел там озеро сделать природное. Ну, хоть и специалист, надо, чтобы он приехал и сделал. Вот, но еще до того, как он приехал, я уже понял, там, с другими людьми посоветовался, понял, что там наверху озеро не пойдет. Ну, в общем, Хольцер приехал, озеро мы не стали делать, потому что как бы наверху не очень удобно, и почва там проницаемая, почему те уране там образовываются. И просто мы сделали там валы. Там у нас получилось участок от дороги отгорожен валом, длина вала 130 метров в общей сложности. Вот, даже, не, 130 и 70, всего 200 получилось метров, короче. Вал высотой 2,5 метра, вот такой вот он трапециевидной формы, это, ну, увеличивает площадь, защита от ветра и от глаза, ну, то есть, в принципе, это создает уютное такое пространство, да. как изгородь уж такая своего рода. И тогда после поездки, вот приезда, когда Хольцер приехал, появилось такой запал, что он вдохновляет хорошо таким чем-то заниматься именно пермакультурой. Мы тогда сделали школу пермакультуры, нам сказали, что нельзя так называться, мы тогда именовались. Вот, ну, в общем, мы провели тогда 2 курса, у нас был в 2011 году, в 2012 году, ну, потом мы эту тему отложили. Ну и сейчас продолжаем. Да. Пару слов о себе мы, в принципе, уже сказали, долго не будем, Да, распространяться, идем дальше. Теперь к теме нашего выступления, да, природный сад. Что это такое и как мы это понимаем? Потому что есть очень много разных уже знакомых таких выражений. Экосад, культурный сад. Вот мы как-то подсознательно почувствовали, что вот нам ближе всего, наверное, вот именно это слово природный сад. И сейчас объясню, почему, что такое природный сад в нашем понимании, и почему мы хотим создавать именно такие сады, и хотим это знание нести, распространять, и вдохновлять как можно больше людей создавать именно такие сады. В общем, Хольцер сказал такую фразу, которая мне запомнилась, но он сказал, это было открытое письмо, он такое написал, в общем-то, для всех людей, разослал по всем ученым, там, профессорам. Природа совершенна, вот, и она не делает ошибок. Ошибки делает человек. И, в общем, нужно с природой не бороться, нужно ее управлять. Для того, чтобы управлять природой, нужно понимать законы эти природы, по которым она устроена. Собственно говоря, чтобы их понимать, нужно наблюдать. Первое наблюдение. И поэтому, скажем, природный сад, он фактически строится по природным законам. Он природный сад. Отличие традиционного сада, ну, традиционные, какие сады? Как сады есть сады плодовые для того, чтобы не покушать. Есть сады, которые для красоты, чтобы была там эстетика, чтобы было красиво. В первом случае, во втором там зачастую используют. Ну, начнем с первого, то, что эти сады требуют ухода. Достаточно большого. То есть так, чтобы сад сделал и забыл про него, так не бывает. В общем, если сад уже есть, то нужно начать заниматься. Мы хотим сад, который был бы самодостаточным сделать и устойчивым на длительный срок. Фактически сад для человека, а не человек для сада. Первое происхождение нужно будет заниматься, чтобы его сделать. Вот, но там через 7, 10, 15 лет можно быть самодостаточным. Примеры, в принципе, есть уже, поэтому это не какая-то сказка. Вот тоже Хольцер, есть Бусак у нас, другие есть. Минимальный уход. Это то, что, в принципе, то же самое. То есть это нужно так и полив, защита от растений от болезней, вредителей, прополки и прочее, там все эти, как бы, ну, все, что нужно делать, все это можно перевести в такой минимальный режим.
продуктивность. То есть, если мы сад садим, и там много деревьев, они растут и не дают плодов, тоже неинтересно. Должна быть продуктивность, участок должен стать более продуктивным, чем был, благодаря разным человекам. Ну, как говорится, да, один из наших студентов нашей школы вдохновился этой темой, и мы с ним общались, и он сказал, что он прочитал такой факт, что 1 гектар обычного сада он может прокормить, грубо говоря, 4 человек, ну, к примеру. Правильно? Не знаю, что там гектар, сколько он говорит. Может быть, не гектар. Ну, в общем, разница была в 5 раз. Но мне кажется, он говорит про гектар. Да, 1 гектар лесосада 20 человек. То есть разница именно в том, в правильной организации этого пространства и в правильной организации с помощью ярусов, с помощью использования эффективного такого пространства, намного больше из него выхлоп, да, соответственно, получается результат и то, что мы говорили сейчас про эффективность и продуктивность. Ну и, наверное, пойдем дальше, да. Что сад этот живой дом для человека и тем же месте, то, что это место для реализации человека как творца. В общем, Ну и когда мы начали проектировать, то мы столкнулись с таким моментом, что очень многие люди уже что-то начинают делать, да, вот многие, кто к нам обращался и с кем мы сотрудничали, даже эксперты в этой теме, но ни у кого нет систематического подхода какого-то, вот, скажем, плана 1, 2, 3, который реально поможет реализовать такого рода сад, не просто там какой-то первый этап или не просто посадить растения, а вот реально довести его до готового результата. И мы поняли, что вот наша задача и для себя понять такой алгоритм, и в том числе для всех, кому эта тема интересна, поделиться вот этой идеей. Это Петя был именно по теме структурирования, создавания таких мануалов. да, в общем, я просто думал много, в общем, надо, как это все, с чего начинать и что дальше, какие, сначала надо представить детали, потом уже нужно начинать. Поэтому вот это, эти шаги, они, в общем-то, не очень-то и новые, ничего такого особенного, но сама последовательность и наполнение для природного сада конкретно там отличается, чем для обычных садов, скажем так. В общем-то, это смысл сегодняшнего выступления, в общем-то, эти шаги. Мы просто будем их рассказывать кратко и иллюстрировать примерами из наших проектов. Да. Может начинать, да, мы сперва? Да, я не буду, наверное, останавливаться. Ну, эта презентация будет у вас, и вы можете прочитать. Просто времени мало. Мы вчера 3 часа на эту тему говорили. Сегодня в 3 раза меньше. 2,5, еще были вопросы больше. Да, первое – это выбор исследования участка. Что это В включает? общем, да, если участок уже есть, то тут нужно к нему подойти, основательно в плане именно изучить, что на этом участке есть. И вообще, что это за участок и какой. Потому что очень много факторов, которые влияют вообще на выбор того, чем там заниматься вообще в этом саду. И как, и что там делать. То есть вот 4 элемента, на которые обратить внимание. Это природно-климатические характеристики. Это что касается, где солнце встает, откуда дует ветер, анализ почвы, глубина грунтовых вод, вообще какая там вода, ее качество вообще. Вот, то есть и в почве там есть активность какая-то или нет. В принципе, это такие факторы, которые непосредственно влияют. Кислотность этой почвы и там микробиология, которая там есть, там жизнь или нет вообще. Второй элемент это примерно, наверное, потом. Второй это рельеф участка. Понятно, в общем, склон, там, это в какую сторону он направлен, или там еще какие-то, то есть. Третье это существующие насаждения, какие там есть, что там сейчас растет и почему так оно растет, какая вообще история этого участка, как она так участок образовалась. Ну и, в общем-то, местные ресурсы, то есть что вокруг, какие соседи. Вот вопрос соседей мне он важен, в данном случае для природного сада исключительно важен, потому что если у вас территория меньше, чем гектар, то даже если гектар, не важно. В принципе, если соседи используют там химические средства защиты, всякие гербициды или пестициды или что-то около этого, да? Нужно пригласить их на перекультурную конференцию. Да, проблема, она вот рядом у вас находится, получается, да. Это рассадник болезней, короче говоря, которые будут перебираться на ваш участок, и вы ничего с этим не сделаете. То есть либо замораживаться там какой-то живой заряд у нас на рядовой, или нужно с человеком на месте работать, объяснять именно. У нас один проект Соколова, там просто, там 7 гектаров, но 300 метров соседнее поле, которое выращивают то ли сою, там, то ли еще какие-то
они там, в принципе, садили там изгородь в 4 ряда. Ну, это органическая такая ферма, такой комплекс, в котором они хотят сделать и демонстрационную площадку для образовательных целей, ну и в первую очередь это все-таки такая пространство из теплицы и Перерабатывающие они там делают производство, то есть свои будут перерабатывать там, и собирать тоже. ну, вот по примерам, да, если быстренько пройтись. Вот один из наших проектов, это дендропарк Медный. Долго не будем рассказывать, это дендропарк на, ну сейчас это еще не дендропарк, но территория, на которой планируется дендропарк. На 50 гектаров, это, скажем, участок одного влиятельного молодого человека, который хочет создать там, вот, его запрос к нам был такой, сделать что-то круче, чем Аскания Нова. Да? Ну и наша идея была, чуть позже, более расскажем, как мы ее реализовывали. Ну вот, чтобы создать дендропарк с большим изобилием видов, да, у него был запрос там на 1000 видов, или там какое-то очень большое количество. Для начала мы решили, необходимо проверить почву, да, и проверить ее не просто на глаз, а сделать анализ. Это, в принципе, очень примитивная, простая и первоначальный способ узнать правду про участок, да, потому что владелец говорил там Вашку, что все там суперплодородная земля, почва отличная, все растет, смотрите. Вот. И как мы сделали, мы сдали просто анализ, там, поехали в 16 местах буром на 4 глубинах 25, 50, 75 метров, взяли анализ почвы. Вот тут не очень видно, но сильно вот разница, да, от черного, от такого прям вот земли коричневой до абсолютного песка практически, в нижнем слое. 4 темные, теплее. Таким образом мы для себя определились, где, как правильно размещать наши ботанические сады, которые мы запланировали. Сдать анализ это ничего сложного не представляет собой, это в институте садоводства, правильно? Да, есть. Стоит 300 гривен, то есть такой хороший способ. Второй способ это тоже на этом же проекте мы пришли к этому решению, это современные технологии использования, не отменял, съемка дрона. Инвентаризацию этого участка было сделать практически невозможно. То есть это реально было месяц работы, большой команды людей, потому что 50 гектаров и вся территория уже чем-то засажена. Не людьми засажена, а там уже наросло много всего. И раньше там были какие-то дома, и территории уже были какие-то сады там в том числе. Вот, поэтому мы использовали такой способ съемки дроном. Да? Очень продуктивно и эффективно у нас получилось. Снимали на высоте сколько? 400 метров. Можно было снижаться на разные высоты. И вот перед этим мы где-то раз 5 в снегу топтали. Это тоже интересно, что это чернобыльская граница с чернобыльской зоной. Пробовали, да? Ну вот так вот, это вот здесь вот чернобыльская зона, вот так вот идет по границе, вот так вот. Зона отчуждения. Вот, и потом мы поняли, что все равно невозможно запомнить все Это эти наш нюансы. проект. И поэтому мы сняли все дроном и, в принципе, за 2 часа, за час, наверное, вся территорию там, быстренько влетел владелец. И можно было приближать до там, любых возможных. Это удобно для того, чтобы дальше в дальнейшем планировать, какие деревья оставляем, какие убираем. Прямо на фотографиях можно отмечать. Особенно если у вас территория чуть больше, там, чем... Плюс дроном сейчас позволяет снимать и перепады высот. То есть топография тоже сейчас, в принципе, уже делает. Не обязательно его покупать для этих целей, можно просто там, договориться и час его арендовать, и все сейчас возможно, в общем, технологии идут вперед. Ну, по поводу анализа рельефа просто быстренько пройдемся. Это, у нас была задача зимой сделать этот проект, поэтому мы имели дело с тем, что имели, и нужно было зимой определить состояние деревьев. Вот мы пригласили парня-арбориста, ну и сами тоже в том числе смотрели, да, вот здоровый реальный прирост, как определить по растениям, да. Хорошо себя чувствую, Россия. Например, вы хотите купить участок или там посмотреть состояние ваших деревьев, и это зима, например, это один из способов. Близко посаженные деревья, паразиты, эрозия. В общем, очень важно при выборе участка или при выборе разных, при создании своего проекта, да, вот наблюдать за растениями. Да, на протяжении года желательно наблюдать, то есть начать допустим, сейчас, весна, лето, осень, зима, полностью нужно посмотреть, что там на участке происходит. Да, если участок где-то затапливается, то нужно это учесть. Если где-то более сухо, то тоже это учесть. Это нужно просто понимать. Какие там паразиты у вас, ну то есть все вот эти нюансы, они все должны быть
учтены. Это первый шаг. Второй шаг – это любимый. Да, представьте сад своей мечты, называется шаг. То есть нужно четко себе понимать, какое назначение, для чего вам участок, что вы от него хотите, что вы будете делать. То есть у нас там есть больше 20 вопросов, которые вы себе задать, чтобы прояснить. Просто нужно на них отвечать после того, как вы на участке наблюдали полностью. И вы тогда уже, исходя из того, что там какие-то есть сильные стороны или слабые стороны этого участка, вы уже себе примерно, в принципе, участок сам может подсказать, что на нем лучше делать, вот таким вот образом. Поэтому вот этот шаг как бы на втором стоит месте. Вот, но здесь нужно много подумать на эту тему, получается, на представить сад своей мечты, насколько, Сейчас дальше будем. да, мы сейчас Показывать на примерах. Вот еще один пример нашего проекта – это съедобный лес Соколова. Это вот, собственно, вот эта территория, 7 гектаров, которая я говорила, с теплицами и с органическим хозяйством. Они долго думали, как его позиционировать, да? То есть, если до этого это просто были теплицы, из которых они продавали продукцию в свои органические магазины, то сейчас они решили создать больше такой показательный центр для того, чтобы люди могли приезжать и там на месте наблюдать, чтобы была такая база, да, куда можно совсем прыгать, даже приглашать людей, и они могут смотреть, как все это в реальности выглядит. И вот остановились на концепции, было много разных предложений, на концепции съедобного леса. Да, соответственно, и все дальнейшие наши посадки и планировка была именно с учетом этой концепции. То есть с учетом того, что если туда будут приезжать люди, там дети, то там нужны определенные дорожки, да, определенная планировка этого всего дела. Там место для ресторанчика, например, где будет местная еда с этих же теплиц. Все это было учтено, поэтому тоже это один из примеров. Вот второй пример – это больше уже семейный лесосад был, это не пространство для какого-то общественного посещения, это участок в Дыбне, Житомирская область. Житомирская область, да. Это было пространство, парень, да, который обратился к нам, было очень интересно то, что это было пространство его деда. То есть там прадеда, деда, да? Дед там жил. Его дед жил, построил этот дом, и вот сейчас парень вернулся туда, чтобы перестроить этот дом и вот продолжать это дело как бы, на своей Дома там родной земле. нет, он разваленный. Он собирается, да, на этом же месте перестроить новый дом. Сад заросло, там хащи, там 3 участка, просто как такой, типа, лес. Да, и вот интересно то, что мы так с ним пообщались несколько раз, несколько у нас было встреч, мы так даже сдружились в каком-то смысле с ним, и так провели такую психологическую работу, скажем, тоже, да, больше, чем практическую, и определили, что вот поскольку у него есть жена, у него есть 2 детей, и для них очень важна тоже такая вот, они занимаются разными практиками духовными, там, физическими, телесными, то мы предложили идею создания полян. Создать цель у них на участке 3 поляны для разных целей. Была мужская поляна, это поляна для практик, которая состояла из кедров. Да, мы любители кедра, вот, там сибирский корейский кедр. А пока эти кедры маленькие еще, мы там решили посадить клены. Фактически между кедрами клены, пока клены будут защитой выступать для кедров в первое время, вот, оттенять их. Вот. А дальше уже, когда поднимутся, будет такое очень... Ну да. Как такое место силы для хозяина, Да, потому что первый кедр это мужское дерево, да, женское... женская береза. Мы думали между березами и липами, но остановились на березах. Вот, рядом с женской поляной детская площадка, в которой могут гулять дети. И вот тоже это была моя идея создать такой интересный сад аромата в форме цветка, да, если видите сверху. Ну вот это вот, да, сад аромата. И вот все эти цвета, которые там изображены, они будут в реальности. То есть мы подобрали там разные пряные травы, ароматов разных и разных оттенков, которые бы вот создавали такой интересной формы. Если посмотреть сверху, вот такой цветок, и посередине это кострище. Да, вот такой лепестки и центр, как пестик. Вот. Этого цветка. Вот. И еще с одной стороны, это наша живая комната. Вот это вот здесь. Она создана из лиственниц, она будет, да, посажена сейчас. Это идея, нам пришла, мы увидели уже реализованную такую живую комнату зеленую на участке одного из наших знакомых, да, Вячеслав Романко, мы с ним проводили в том числе вебинар когда-то. У него посажены лиственницы, у него это столовая. Он использует это как столовую, хочет в дальнейшем, и как спальня. У него 2 такие комнатки есть, как бы живые. Между ними он заплетает актинидии, и вот как бы, когда верхушка лиственниц растает,
ощущать, чем остальных. Лиственница быстро растет, вот она за каждый год считайте метра прироста, она через уже 5-6 лет где-то огромного размера, и в это время, то есть мы посадили, они сажаются через каждый метр по окружности, и потом и вот эти вот концы на высоте 5 метров просто связываются, получается такая как бы поляна, которая практически с крыши, вот. И оплетенная еще какими-нибудь. Ну и то, что интересно, тоже тут это французский огород, да, вот, сама идея огорода как пространство не только, которое может давать плоды, но и эстетического такого места. Есть такая идея, это французский огород, огород, который высаживается, вкладывается камнями и сочетание цветов, пряных трав и овощей. То есть, во-первых, это защита от всяких вредителей, которые сбивают запах пряных. Во-вторых, это очень эстетично и по форме, и по своему какому-то энергетическому наполнению. У него это была форма такого солнца с лучами. Ну, у себя на участке мы тоже создали такое пространство, но немножко в другой форме. После того, как определились уже с основным участком, проанализировали, исследовали, сделали какие-то действия нужно предпринять для того, чтобы исправить участок, какие-то вещи нужно взять как возможности использовать, определились с целями. После этого мы переходим, собственно, к созданию эскизного проекта, это зонирование функциональной территории, да, где что будет находиться. Вот. В принципе, это такой творческий процесс, в который так нужно погрузиться, и почувствовать в общем ситуацию, и участок, и как они, да. В принципе, сначала нужно составить перечень объектов, что конкретно в этом участке своем, в этом саду своем планируете, да, что вы там хотите видеть. Какие технические сады, участки или дорожки, водоем, там, вал, изгороди, питон. То есть, в принципе, все это нужно себе детально посмотреть, какой вы хотите. Да. После этого вы отвечаете на вопросы себе, вот с плодородием почвы, там все в порядке. Если нет, значит, соответственно, мероприятия какие должны быть проведены, чтобы его плодородие поднять. Второе – обеспечение. В принципе, два ключевых вопроса с почвой, с влагой, они должны быть изначально созданные новые решения. И обязательно это ветрозащита и влагоудержание. В принципе, вот эти вопросы, нужно мероприятие эти продумать. И после этого вы уже творчески. Ну вот в пермакультуре есть там в книгах много информации того же Моррисона, какие зоны, первая, вторая, третья, там, по частоте посещения, плюс сектора, какие вы там выделяете, плюс пожароопасность участка. В принципе, эти все факторы их нужно представить себе, и такой раз, и вы, потом нужно все это подвигать, и в принципе можно взять просто бумажечки, там, повырезать такого размера примерно, если представляете, так по участку по плану своему. И после этого, здесь вот ключевое в этом, это именно сразу же принять рельеф вашего участка, он подходит или нет, стоит ли с вами, вот, например, если для сада говорим, то влага должна оставаться на участке. Поэтому если весной у вас по участку талые воды бегут и стекают куда-то, то значит вы еще не садовод недостаточно. Потому нужно придумать, как сделать так, чтобы они, талые воды у вас на участке никуда не убегали. Вот. Рельеф сформировать или это насыпать какие-то траншеи, или террасировать, или просто какие-то сделать такие места, где вода сохраняться. Да, вот по поводу зонирования, одна из идей, которая пришла нам, это в дендропарке, на самом деле пришла Петру, в дендропарке Медвин, это распределение этого участка большого на 50 гектаров на природный биотоп. Расскажи, Да, в общем, идея была какая? Надо сделать, чтобы было лучше, чем Аскания-Нова, да, и в общем, вот он участок такой есть. И нужно разнообразие видов. Разнообразие видов, в общем, чем больше, тем лучше. То есть, в общем, больше не получил, мы хотели 1000, но после того, как мы делали анализы почвы, переговорили, что 200 хватит, короче говоря, 1000 это типа журнал. Но идея в том состояла, чтобы растения подбирать таким образом, каким образом они естественно в своей среде обитания растут. То есть фактически умеренный климат, мы берем, допустим, вот, у нас есть там Карпаты, есть Полесье, берем, допустим, дальше идем. Это у нас Алтай, это дальше Дальний Восток. Дальний Восток самый интересный, там климат примерно как у нас, но разнообразие там в несколько раз больше, там не было ледника, и поэтому оттуда там много. Также Китай, Япония, скажем, они более, там климат чуть другой, но есть места там в горах, на самом деле, растения такие же, которые могут жить и здесь.
Поэтому 20 этих биотопов географических, в том числе даже у нас там есть и биотоп это, с южного нашего полушария, потому что в основном это северное полушарие. Южное полушарие это вот там немного Южной Америки, где-то там Чили, там чуть-чуть, там где-то вот, и немного там вот Новой Зеландии. То есть климат, который где-то более-менее. Но там очень много таких растений интересных. Ну, в общем, Да, это был такой опыт, когда мы пришерстили просто. Мы приглашали еще после этого Орлова, мы ездили в Беларусь, ну, потом к нам приехал участок, мы там гуляли по этому медленно, и он нам нарисовал эти 1000 видов, короче говоря. Ну, в общем, это было, конечно, критично. Вот это те тематические сады, которые мы придумали не только по наполнению, но и по каким-то интересным фишкам, да, вот сад магнолий, сад духов папоротников, сад камней, в зависимости от биотопа, от того региона, который представляет этот сад, мы подобрали разные сад мегаграф, ягодных жизни и молодости, северные джунгли, кедрового сланника, в общем, много было интересных идей. Да, то есть сами биотопы размещались в тех местах, где они природные, допустим, ну скажем, вот, То есть, если на территории были холмы, например, то, соответственно, подбирался там, биотоп. да, там Средняя Азия, там, где вот выжигает солнце, все, там, где низина, там, где болото, там, получается, у нас идет там, ну, там Китай, Япония, Сахалин, Курилы. Вот. Соответственно, вот в этих биотопах мы уже планировали стратегически, которые там, если Япония, то это там магнолии, если американский какой-то, там, у нас там были американские сосны какие-то, вот, в принципе. Вот это потому, что на одном участке, конечно, такое изобилие невозможно, да, повторить, но можно повторить какие-то локальные композиции, да, у себя и создать такие небольшие тематические пространства на участке, чтобы было ну, как мини-ботсад, такой, независимо от размера участка. Да. Так, следующее это... Еще пример светового, опять же. Это участок, там 7 гектаров, из них 2,5 это сад, это мы должны были запроектировать, там, где вот Food Forest, съедобный лес. Это Днепропетровск, рядом находится, там климат такой очень жесткий, потому что солнца много, ветер дует, почва, конечно, ну, там все сухое, там, ну, нереально. То есть, если деревья там посадить, а там наши потому которые мы приехали, он посадил там эти сливы, ну, они как бы сидят там погода как бы на месте. Фактически, как бы, ну, там нужно было менять конкретно, то есть эту экосистему, которая есть, на другую экосистему. Поэтому решение было первое, это создавать органические траншеи. То есть все деревья, которые мы садим в траншеи. Траншеи глубиной 1 метр, заполняются органикой, там щепа нашли очень рядом, и ну, присыпается землей. И туда вот в траншеи сажаются все деревья, как бы, и не только деревья. Там и овощные культуры мы на первый год планировали. Ну и на самом деле эта идея уже реализована, то есть они уже посадили первую линию и практически все деревья выжили, то есть реально она себя оправдала. Для того, чтобы траншеи эти работали, нужно их расположить по горизонтали. То есть фактически вот здесь идет склон, да, и они не параллельно идут, ну, не ровные, они идут вот как склон, короче, для того, чтобы максимально удерживать воду, чтобы она не стекала с этого склона. Это идея из плантации в Мексике. Да, плюс для того, чтобы удерживать еще влагу, это живая изгородь, пока она поднимется, решение поставить маскировочную сетку высотой 2 метра по периметру. Да, для чего? Для того, чтобы снегоудержание. Сейчас снег не выдувал с участка. Второе, та же живая изгородь, которая будет расти, ей будет более комфортно, не будет столько ветра, она поднимется, а сетка потом сама собой распадется. Ну, вот, в общем, и плюс по участку садите деревья первого яруса в качестве ветролома, ветрозащиты для создания таких повышек. Четвертый этап планирования. У нас был анализ участка, потом определили цели, после этого мы сделали эскизный проект. Эскизный проект есть, после этого мы переходим к этапу подбора растений. И, собственно говоря, что на этом участке будет расти, что мы хотим, и нужно с этим вот так как бы поработать. Потому что растений очень много, их там разнообразие, какое-то 1000 видов выбирать, как вам нравится, плюс если взять виды, а сортов тоже значительное множество. Ну, то есть это уже тоже отталкиваясь от цели вашего сада, что вы хотите, или больше эстетику, или больше плодов, или там, больше как зеленый туризм объект, соответственно, от этого выбираете уже, что у вас там будет. Это, кстати, фотография не из интернета, это все фотографии наши, это из Батумского бутсада, там, химия, там, наелись там можно удивительный бутсад, в котором можно рвать, там, мандариновые целые плантации, киви. Вот. Так, это
продумывали и сами аллеи, какие-то дорожки, чем они обсажены, и продумывали наполнение этих садов. И, соответственно, отталкивались от того, какие растения растут в природном ареале. Ну да, насколько мы хотели максимальное разнообразие, то мы поделили все растительности. Вот у нас на планете есть у нас степь, лесостепь. Получается, есть смешанный лес, широколиственный, есть лес хвойный, есть темно-хвойный, светло-хвойная тайга и тундра. Да, вот у нас практически там все есть вот, на этом участке. Соответственно, тоже в описании, допустим, мы Япония, широколиственный дубово-ореховый лес, переходящий в горный, смешанный хвойный лес. Выбрали деревья символы, которые в этой стороне, вот Япония, это криптомерия, это японский кедр считается. Да? Ну, соответственно, и выбрали те деревья, которые будут на аллеях и дорожках у нас. То есть это все как бы, ну, такая была работа по сбору всей этой информации, очень полезная, интересная. Да. Еще одна область – сенсорный сад, на котором раньше пшеница росла. Да, это злаковые выращивают там разные пшеницы. Да, владельцем участка, у него очень интересная вообще была идея создать, называется «Школа счастья». Да, такая. Если кто-то знает, да, слышал, может быть, про эту идею? Вчера говорили. Супер, интересно. Вот, и рядом с этим участком был еще участок поля, который никак не был задействован, попросил нас создать дать какое-то интересное решение, что можно с ним сделать. И вот наше решение, это был такой сад чувств, сенсорный сад. Тоже очень интересная идея для любого размера участка. Это сочетание таких разных растений, которые воздействуют на разные органы чувств, да, на наше обоняние, слух, глаза. И у нас это была такая, во-первых, сама форма была довольно интересная, тоже какое-то такое интересная очень форма. Коробки ассоциации называют, да, цветов, какой-то распустившийся. И включалось всегда очень много разных пряных растений, да, то есть они по цветам, по запахам были разнообразные. И там были дорожки из 12 разных видов покрытий, там и камни, и стружка, опилки, и много-много чего. Вот, и, соответственно, все разнообразные виды пряных, там, и лаванда, и лиса, мяты, биждели, монарды, в общем, все вот возможные известные какие-то пряники, которые дают разнообразные цвета и запахи. Это вот совместно с Марией Близнюк, которая сейчас выступает, мы с ней дружим, мы совместно сотрудничаем плодотворно, вот с ней вместе создали такую пряную композицию. Да, здесь еще 7 арок, вот, и на каждой ищутся разные растения. Разные, да, лианы. Вот, разные лианы. Вот это тоже Плюс, идея можно... по периметру это живопилит, это живая изгородь, это двухрядная изгородь, очень хорошая. Ну, какое-то открытое пространство, там сделать более уютно, это все дело охраняется. Там порядочно, ну, то есть там тоже уже множество видов. Дальше, да. Может, дальше, да? Ну, это тоже один из проектов, сад пряных ароматов на песке. Это была задача подобрать что-то, что может расти максимально без полива, то есть какие-то засухоустойчивые растения, и которые будут создавать уют. Это угол участка. Участок очень такой интересный, там размах высот, разница, сколько, 5 метров? Ну да, размах участка Ну, реально, 18 соток. Ну это здесь где-то всего лишь где-то сотка, наверное, может полторы. Вот это кострище посередине участка, в этой части участка. То есть здесь вот здесь забор, вот так забор. И в общем... И по краям это разные лианы, тоже разные у нас глицинии, бойс, которые будут давать историю. Кострище в Следующий саду шаг. пряных ароматов. Что? Да, Кострище в саду пряных да, ароматов. в центре. Ну, не прямо, то есть там выложено песком, все вокруг него. Ну, чтобы можно Чтобы было не так было. сидеть, И получается. сами сиденья сделаны из камня, то есть вокруг. Ну, то есть там довольно безопасное пространство, вот, огражденное. Это такое было желание заказчицы, вот именно Это сделать. такой юго-западный угол, получается, участка. Вот. Там солнце больше всего, это самая высокая точка участка. Вот. Ну и там уже решили сделать. Вообще, говоря, там все растения для песков. Надо был такой именно, что он может расти на песке, так, чтобы максимально самостоятельно. Плюс там еще было в них, конечно, такое. Все деревья мы оставляем. Это сосновый лес бывший, в общем, ну как бывший. Там сосны растут и дубы. Мы ничего не должны, мы все должны оставить, ничего там. Но поскольку строить дом, значит надо тут пересадить. Там дуб уже такой растет, я не знаю, метров, наверное,
они копали, но они такие выкопали, да. Но потом они, сосед просто на самом деле там вообще уникальный. Соседи углубились на глубину где-то метра 3 вниз, короче, Ну, огромный там участок. участвуют реально. Вот, как То есть бы, получается, слушатели. они так и оставятся словно, а соседей ниже, получается, все стало. Этот дуб наполовину, он отсыпался с той стороны, где То соседи есть с той выкопали. стороны корни вот просто как Ну, в общем, низ полностью обкопан. Хорошо, следующая часть, следующие пока планы. что не долго говорить, да. Это... Если только растения поднимали, надо их разместить. Да. Нужно их разместить, соответственно, это не моя сильная сторона. Потому что Да, рисовать с здесь, учением у меня не очень. Здесь Петя нужно, говорит, что это очень легко, что сложно об этом вообще ничего. ну, если знать свойства растений, в общем, то это становится легче. Потому что это как строим живой дом, мы не знаем из чего. Материалы стен какие мы подбираем, кирпич или из слоеных блоков или чего. Так и здесь мы должны понимать эти растения. В общем, для меня это была проблема всегда, в общем, с самого начала. Я не запоминал никак. То есть надо, когда увидишь чье-то растение, тогда уже помнишь. А так, когда читаешь, ну, будет дальше, ну, будет так, ну, будет так. Поэтому вот этот выбор растений, когда уже ты знаешь, какие они, потому что нужно учитывать скорость роста, широта кроны, то есть плюс какой вид ярусы. В эти ярусы, в общем, нужно это подбирать. В принципе, принципы есть. Вот, и просто если их знать, то уже это намного проще. Ну и то, что мы, вот, как мы работаем со своими заказчиками, мы уже поняли, что лучше всего, если есть возможность такая, показать растение вживую. Вот мы просто шли в WhatsApp, наш Гришка, с нашей заказчицей, и прям показывали ей. Вот она там нафантазировала, я хочу то, я хочу вот это. Мы говорим, ну, понимаете, что растение растет до очень больших размеров, а у вас участок совсем небольшой. И после того, как мы прогулялись с ней по WhatsApp, увидели все эти растения на картинке вживую, то у нее очень много чего стало понятно, много чего изменилось. Да? Поэтому вот вам всем советуем, мы очень, наверное, поменяли свое понимание, после того, как ездили так нормально разных и участков по Украине, и вот там стараемся путешествовать в другие страны, в Грузии, там, всю Грузию обошли специально по разным регионам, потому что составили, чтобы увидеть разные климатические зоны, да, потому что их очень много. Очень богато, 27 климатических зон. И очень много там нашли вживую, увидели всех этих растений, которые тут у нас довольно редкие. Там у них это сердцевидный орех, каштаны съедобные, это вот лес. И рододендроны тоже. То есть у нас они там где-то растут там, под поливом, под саду, постоянно их защищают там всего. Но там просто заросли огромные. Для меня это был полный шок. Вот просто растут до такого размера, как эта аудитория. Да, там в бабушки с мешками там приезжают, там собирают машины, орехи. да, и орехи, и каштаны. Ну, просто можно представить такой красоты, когда это все там цветет. Мы попали не в сезон цветения, а просто когда уже оно отцвело. Но все равно было очень впечатляюще. Лианы из рододендрона. Это вот один из примеров. Как проектировать, да, можно проектировать методом шестиугольников, таких сот, да, сотовый метод. Скажем, принцип какой? Есть деревья первого яруса, вот орехи, да, они у нас находятся вот по вершинам треугольника, между ними расстояние 80 метров, вот орехи. Это может быть грецкий орех, может быть какой-то высокорослый. Между орехами находятся деревья зоофиксаторы. В принципе, эти деревья впоследствии они будут, они уйдут, они нужны для того, чтобы оставить в почве питание для этих всех вот растений, и орехов тех же, и косточковых, семечковых, плодовых культур. Вот, то есть орехи поднимутся, закроют пространство, деревья тянут, и клубеньки, которые в этих бобовых культурах есть, они видятся в почве. Дальше, с южной стороны, с восточной и западной, здесь косточковые, семечковые чередуются. Ну и тоже не подряд, потому что чтобы болезни взаимно не перекидывались друг на друга. Да, на севере тоже зафиксирующее было дерево, они просто потом тоже на северной стороне от ореха, да. И между, скажем, то есть это уже идет орех метров 10-15, да, растет между 20, да, может быть. Семечкового и косточкового это высота 4-5 метров, 6. А между ними идут вот кустарники. Кстати, это тоже фиксирующие кустарники. Это может быть плодовая, гвоздика, гуми, может быть лук, ну и такие, которые съедобные. В принципе, тоже, вот, которые находятся внутри вот этого треугольника, они потом умрут. Но для начала мы засаживаем таким образом, для чего? Потому что очень была плотная посадка, и растения помогали друг другу расти. Потому что когда они много растут, им не очень комфортно. А
А в таком симбиозе не очень даже ничего, в общем. А можно поэтому спросить в диаграмме этой? Я читала, что плодовые, косточковые, семечковые там рекомендуют ориентировать по сторонам света, да? А у вас, я смотрю, они просто чередуются вот независимо. Как вы советуете, стоит учитывать как-то эти стороны света, семечковые, косточковые? Советов очень много разных. Да, ваше Слушай, я мнение. совет только один. Надо брать как бы и экспериментировать. Потому что у разных людей по-разному. То есть на самом деле есть одинаковые участки, одинаковые растения, а растут по-разному, потому что разные световые природы. То есть на самом деле селекционеры это те люди, которые представляют свое растение, какие должны быть плоды. И они программируют такие растения просто своей мыслью. Получаются такие плоды. А другие не программируют и не получаются. То есть в принципе вопрос, о чем вы думаете, как вы с ними общаетесь, чего от них хотите. Как вы их посадите, так и не Спасибо. Ну и вот эта схема солнца, она тоже не только наше изобретение, но точнее это вообще не наше изобретение. Это тот же Анатолий Орлов, если вы знаете его, он тоже активно пропагандирует эту схему. И другие дизайнеры, в том числе. Это довольно распространенная такая модель, которая, в принципе, нам кажется довольно органичной. То есть есть вариант шестигранника, есть вариант траншеи рядом. Если вы проектируете сад, и у вас сад идет очень рядками, соответственно, вы и растения высаживаете рядками. Это тоже есть свое удобство, потому что удобнее их организовать на капельный полив и уход какой-то за этим всем, если это, допустим, такой коммерческий проект. Вот, в этом случае здесь тоже идут растения первого яруса, вот, допустим, ОГ, это орех грецкий, да, практически. Соответственно, там на следующий орех будет на расстоянии от него, там, ну, я не знаю, здесь идут кустарники, вот малина, ежевика с этой стороны. Ну, вот. С этой здесь черная смородина, красная смородина. Фактически идет трехрядная посадка на одном метре, ширина траншеи. Вот. И здесь идут деревья, яблоня, вот. Я не помню, что там было. Разные, да. Но здесь в основном здесь у нас съедобные. Плодовые, Все съедобные растения. Хорошо. В общем, здесь это просто способ. Между траншеями расстояние метров 10 где-то. То есть фактически очень большое расстояние, поэтому на первое время вот между этими траншеями тоже там задействовали площадь для посадки однолетних овощей, да, то есть это Овощные карманы. как вот, если проект коммерческий, чтобы земля не пустовала, то так называемое аллейное еще земледелие называют, или агролесоводство, где сажают несколько культур для разных целей. Хорошо. Следующий этап у нас, когда мы уже наконец-то все запроектировали, у нас эскизный проект, мы его наполнили растениями, разместили их, у нас имеется уже точное понимание, где эти растения будут расти, надо переходить теперь непосредственно к действиям. И первое – это подготовка почвы, организация грядок. Если это плодородие как бы проблемное, то рекомендуем организовывать грядки теплые грядки или грядки розового, то есть как бы, уже на любителя. До организации грядок нужно закончить земляные строительные работы. То есть почему это тут? Потому что если на участке проблемы с водой, то мы организуем такой влагоудерживающий рельеф. То есть нам нужно как бы, возможно, это валы, возможно, это будет терраса, возможно, это кратерный сад. То есть, если в этом есть необходимость, конечно. Ну, то есть, в принципе, это первым делом. То есть, вся тяжелая техника должна сначала все поделать, потом уехать. Когда мы это все сделали, после этого мы расчистку территории, если там, наоборот лес уже растет, то нужно убирать. И если вы поработали техникой, землю перевернули, вывернули, это самое необходимо, сразу же либо засеивать севератором, либо мульчировать. Земля не должна быть и голой оставаться, поэтому лучше или соломой укрыть, или еще чем-то. Вот, допустим, если мы делаем здесь на картинке вал, это грядка Хольцера. Вот, она укрывается после этого сразу же с соломой и просветки там разных. Вот. Либо же, если большая площадь, мы сеем там ту, которая число работает. 5 минут осталось. Сейчас заканчиваем. В общем, посадите же в изгородь деревья пионеры. То есть первым делом мы занимаемся посадкой деревьев. Да, это то, что можно, в принципе, садить еще, когда еще стройка не закончилась, мы, в общем, уже можем
и делать. Идеи-пионеры должны создать микроклимат на участке. И следующий пункт, 8, заложите природный сад. Собственно, в общем, это уже как бы идет посадка от того, что у нас на дендроплане все отмечено, мы засаживаем. Засаживать рекомендуется не все сразу, а по силам, возможностям, как уходит у вас. Если Максимально человек у вас плотно. Лучше да. не распыляться на весь участок. не гектар, сколько там 10 соток или 5 соток, или одну, сколько у вас есть возможность, чтобы растения там действительно... Не, ну мы все-таки вот на другую сторону участка не заходим. Вот эта часть, которая здесь, 20 соток у нас есть, которая... Это была фотография кстати, первого вот это, дерева. да? Это дерево, которое у нас С там которой есть. началась вся наша история, которая у нас на логотипе. Это желтая тележка. Да, это желтая черешенка. Наше знакомство. Мы когда познакомились, Петр меня спросил, там по работе мы познакомились к проекту, одному из проектов. Он говорит, ты что, никогда не садила дерево? Я говорю, ну, нет. Ну, хорошо, тогда завтра пойдем посадим. И мы на следующее утро поехали с утра в питомник, я выбрала дерево, это какое-то самое хиленькое, это черешню желтую, которая мне казалось никому не нужна больше будет. Меня там работники отговаривали, возьмите, у нее там какие-то пятнышки на листьях. Ну, в общем, я выбрала, и на самом деле сейчас она очень хорошо выглядит, растет, и потом с нее уже все это разрослось в большой сад и в нашу свадьбу. Ну и тоже закладывать, желательно сразу же садовый или огород, потом в вторую очередь. Это на фотографии наш студент онлайн школы из Канады. Он приехал из Хабаровска в Канаду и сейчас осваивает свой участок. У него тоже большая территория, сколько у него, 5-7 гектаров. Там, да. Большая часть леса, ну и часть он хочет сделать такой природный сад. Вот, и использует мульчу. Да? Там у него целая машина мульчи он придет, чтобы сделать такие свои грядки. Ну и следующий пункт это полив, удобрение, защиты, не будем долго, да? Да, в общем, задача какая? Нам растения нужно на первое время поливать, удобрять и защищать. Но таким образом это делать, чтобы потом впоследствии можно это было не делать. То есть нужно вот так это как бы себе привлекаем. Да, это Петины дети. Да, они тоже участвуют в этом посадке, полива. Ну и выход сада на самодостаточность. То есть вот это то, что мы делаем, чтобы сам себя сад удобрял, сам себя он и поливал, само он был достаточно. Вот. Это можно долго не рассказывать, но мы сейчас уже как бы будем заканчивать. Здесь тоже по поводу прибыльного сада есть как бы этап. Сначала однолетняя культура овощные, потом у нас идет очередь на второй год. Многолетняя малина начинает давать урожай, третий это уже яблоня, третий там год и дальше. И последний это орехоплодные культуры. Когда уже орехоплод начнет плодоносить, то все плодоносящие культуры там будут давать. Это уже там 15-20 год. Следующее это главное в этом пункте. Когда сад уже вышел, у нас достаточность, дальше нужно как бы получать В первую очередь, да. радость и удовольствие. Ну и последнее это да, то, что Да, мы... и собственно говоря, Чем мы тоже занимаемся, это вот онлайн-школа. То есть мы не только проектируем сами, но то, что я говорила вначале, мы хотим, чтобы люди проектировали, чтобы независимо от нашего расположения, там во всех странах мира максимально было больше таких природных садов. Мы друг к другу ездили в гости все и помогали друг другу. И вот мы помогаем создавать такие сады с помощью онлайн-курсов. Потому что живые курсы не всегда есть возможность сделать, не все могут приехать и не всегда сезон. Да? Есть вот этот курс наш новый, он называется «Создание природного сада от А до Я». Это будет такой практический курс из 8 уроков, на котором мы озвучили, они все будут детально про сад, делать все растения, чтобы можно было не только на картинках на них посмотреть, но и реально такое путешествие интерактивное по саду мы сделали, одна из частей этого курса. ну, в общем, идея курса какая заключается? В этом месяц мы берем 16 февраля, 16 марта. За этот месяц вы можете создать, получается, вы сейчас так исследуете, насколько это возможно это сделать. Вы продумаете на своим назначением участка, что вы от него хотите, какие там активности. И нарисуйте эскизный проект. Это первый блок. Второй блок, вы подберете растения и разместите их. Это как бы второй блок. И третий, вы подумайте над уходом над своим садом. То есть, в принципе, в каком порядке будете осваивать участок, сад это свой создавать или организовать, или что вы там что-нибудь делать. И, собственно, календарный план работ, что вы будете делать. И как бы за этот месяц вот это плотно в эту информацию погружаетесь, получаете эту информацию, делаете домашние проверяются. И последнее занятие вы презентуете свой проект. Вот, в принципе, вернее как, вы его презентуете раньше, а на последнем занятии идет разбор этого проекта. Если вы получаете еще консультацию, так этот проект можно учить. Ну и вот те эксперты, да, в том числе и Мария
который построил у себя один из таких очень известных экодомов с зеленой крышей. Он в Буче. Вот. Ну и, собственно, мы 5 таких экспертов, которые будут в разных аспектах курировать, помогать, проводить вебинары и вас вести до реального результата. Ну, в общем, на правах рекламы не будем сильно рассказывать. Да, можете просто добавиться к нам в Фейсбуке на страничку «Любящий сад». Сейчас мы как раз вчера презентовали этот курс на вебинаре и запустили на 2 дня скидку на полцены на все наши курсы. Поэтому, если вам интересно, то можете зайти на страничку, посмотреть, записаться, и будем рады с вами. Будет небольшая группа, в которой мы будем тесно взаимодействовать и вас доводить до результата. Ну и последняя часть, это подарок, да, то, что мы обещали. У нас пространство нам подарило очень много павловни из Мукачева. Нам наш Петин друг прислал целый, типа спросил, хочешь, тебе нужна павловня? Прислал, да, целый. Думаю, баклажка это вот такой вот маленький, там, в таком маленьком помещается там 1000 семян, там, я думаю, ну не хватит. Присылает баклажку, там, вот таких вот, не знаю, сколько. 35 тысяч. Ну, в общем, Ну и мы решили это добро распространять дальше, вот, поэтому, кто хочет себе, можете, опять же, не знаю, как это организовать сейчас, добавиться к нам. добавиться в Фейсбуке и написать, что... Мы скинем ссылку на сайт, где Павловня, где можно заказать. Там просто Да, вы просто заказывайте, и мы бесплатно вам отдадим, передадим в клубах органического земледелия, какие можно забрать. Павловня, чем хорошее это дерево? Почему дерево будущего? Во-первых, это дерево быстрорастущее. То есть, вот. Во-вторых, это дерево, которое дает качественную древесину. Она стоит дорого денег, в общем, эта древесина. И, допустим, Япония очень ценится. Это она импортирует, хотя у нее там не совпадает, но она все равно импортирует это. Вот. В-третьих, она медонос. Красиво цветет, еще пчел привлекает. Вот. В Киеве есть пару деревьев больших, которые цветут, и можно на них посмотреть, поехать. Вот, это около музея природоведческого немецкого около Софийского забора есть такие деревья. Ну и в общем это дерево феникс. Вы его вырастили, спилили, а оно просто новое. То есть вы себе через 5 лет можете спилить на дрова, допустим, а оно будет у вас ваша местная заготовка дров. Я просто поняла, что заканчивается ваша лекция. Спасибо вам огромное за внимание. Очень приятно с вами всеми посмотреть ваши светлые глаза и узнать, что много людей уже сейчас хотят создавать свои пространства, свои сады. Я сама лично не так давно этой идеей так активно вдохновилась, да, несколько последних лет, Петр уже намного больше. Но мне кажется, что в этом есть очень большой смысл и да, может приносить много удовольствия и много радости вам и людям вокруг вас. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Да. У нас просто, на самом деле, слушатели реально со всего мира, со Молдовы,